Меня пригласили в андербаттл с теми, кто умеет рифмовать и кто неплохо стелит. Но я пришел сказать, что я тоже в теме. Тема раунда хорошая, речь кратка, значит тема короткая. Я взял ее не с потолка, но покажу, как она важна для каждого рэперка с бородкой. Я читаю нечасто, но мой флоу породистый, прокачает ваши души, как куст забористый. Хорошая речь кратка и напористо. В этом батле не место шоколаду пористому. Увы, в рэпе все больше сладких коммерсов. Я бы изменил мир, но он в окисле. Знаю, что остались также МС со старым промыслом. Я сам состарится и стелю с добрым помыслом. Помните свои корни или я дам вам бонусу. Не знаю, что выражаю, боль или зло, но не страдаю хуйней, чтоб это кому-то зашло. Это старый западный стиль, как северный штиль, уносит мой дым в окно. Сказать хотел то, что узнать мало кому дано. Все рассеется и будет новый день, новое кино. Хорошая речь кратка, но может решить все. Думай, что говоришь, это поможет жить, йо.